Я очень благодарна э, организаторам конференции, что они э, вот, предложили такую тему и заставили меня тем самым посмотреть на то, что, на что я никогда раньше не смотрела. Э, какие интересные флю, флуктуации и варианты исторического использования из памяти о Киевской Руси сопровождали значит, украинскую историю от 14 по 20 век. Ну и поскольку передо мной семь векового времени мало, значит, я приношу извинения, что это, естественно, будет в очень телеграфном стиле. А во-вторых, я постараюсь придерживаться текста, значит, чтобы все-таки через все семь веков успеть проскочить. И начну я с очень любимой мной шутки. Алексей Толочка, цитирую в сокращении, что Киевская Русь умерла, не оставив наследника, когда дела были в самом плачевном состоянии, а имущество как раз записывали для конфискации. <как> Наследники явились позже. Украина унаследовала физические остатки имущества, а Россия документы на владение ими. На счетах первый тезис э, моего доклада, Состоит в том, что э, действительно состояние украинских источников 14-го, начала 16 века, этого немого и темного периода, состояние источников позволяет говорить только о физических остатках имущества. Э, ну, Прежде всего, конечно, о сохранении родового имени Русь, Русия, Рутения. Э, кроме того, человек в повседневной жизни сталкивался с массой напоминаний о своей русскости. Он все публично-правовые действия совершал согласно с Конститудио Рутеника, то есть с русским обычаем. Он ходил в Экклезию Рутеника, русскую церковь, он придерживался Ритус Рутеникус, русского обряда. В конфликтных ситуациях возникала оппозиция, как, например, в случаях там, одного из судебных споров во Львове 446 года между Нобелес Ляхос и Нобелес никали генеалогия, гене... шляхты Ляхов и шляхты русской генеалогии. В свою очередь в Литве знали о нравах русинов. Как в 1525 году писал королеве канцлер Ольбрах Гаштальд Князь Константин Острожский, человек цитирую вероломный, неискренний и уклончивый. Почему? Потому что он натура, натура это море рутеника, потому что он русин по рождению и обычаю. Значит, и, наконец, э -э -э, весомым доказательством того, что некая память о старой Руси в воздухе витала является юридический статус княжеских записей дарений, так называемых литера рутеника. Их вес в поземельных вопросах считался настолько безусловным, что уже со второй половины XIV века появляются первые фальсификаты, а потом их нарастает довольно значительное множество. На сегодня их известно 26. Первые фальсификаты – грамот князя Льва, и это, пожалуй, самое убедительное доказательство, как бы, присутствия княжеской Руси в обыденном сознании. Значит, э, но э, эти времена кончаются, и оформление документа переходит в следующую стадию. И второй мой тезис э, заключается в том, что первым толчком к этому четкому оформлению, более четкому оформлению документов на русское наследие, наследство, наследство Киевской Руси, стала отнюдь не Брестская церковная уния, как обычно пишут, придавая ей неоправданно и неправомерно большое значение в истории Украины, а Люблинская уния 569 года. Люблинская уния, которая присоединила к польскому королевству Волынь, а на волыни целое гнездо нескольких княжеских родов. И это актуализировало вопрос о том, как приместить князей в социальной палитре польского королевства так, чтобы они не уронили своего княжеского достоинства в обществе равных, а именно таким считала свою к тому времени корпорацию э, польская э, шляхта. Путь к этому указала царица доказательств крови, генеалогия. Именно при ее помощи были впервые провозглашены вполне убедительные для современников имущественные права князей на территорию Киевской Руси. За конструирование соответствующей генеалогии геральдисты принялись уже с начала 570-х годов, и прежде всего для самого влиятельного из княжеских родов, рода Острожских, а немного позже от свет славы упадет и на его ответвление князей Заславских. Отталкиваясь от историй и хроник, повествующих о Киевской Руси, геральдисты и авторы панигириков вели в обиход как общепризнанную аксиому тезиса происхождения Острожских от Галицко-Волынских Мономаховичей, потомков Данила Галицкого, ровно в восьмом колене. Этим, однако, дело не кончилось. По 1593 году годам, в одном из панигириков на честь Острожских э, э, впервые встречаем известного еще с конца XIV века персонажа по имени Рус. Рус, брат Леха, и Чеха. Рус вмонтирован в генеалогию Островских посредством бесхитростного силогизма. Рус построил, построил страну, собственно, имени Руси. Потомки Руса, киево-русские князья, владели Киевской Руси. Их потомками, а следовательно и прямыми наследниками являются Острожские. Вариации этого мотива повторяется в исследованных мною свыше 60 панигириках конца 16-го, середины 17 века. Если мы предположим апробацию таких представлений, хотя бы в среде клиентов дома Острожских, Заславских, а это не менее третьей украинской шляхты, то на особое внимание заслужат два акцента, которые здесь настойчиво подчеркиваются. Первый акцент прозрачен это паритетность власти братьев Руса и Леха, а следовательно равный статус построенных ими земель Руси и Лехии. Второй акцент прямо связан с Киевской Русью, со спецификой памяти о ней. Авторы панигириков мыслят в категориях польского королевства того времени. То есть они говорят только о южно-русских княжествах Киевской Руси, и Киевского государства, вынося за рамки созданного ими виртуального пространства власти север, запад и северо-восток, то есть белорусские и белорусскую и российскую территорию. Таким образом, создается впервые именно здесь, и дальше оно становится нормативом, создается пространство фактически украинское. Значит, следующий мой тезис заключается в том, что очередным вызовом, который подтолкнул к переформатированию памяти о Киевской Руси, стало в 620 году восстановление Киевской православной митрополии. Напомню, она пребывала после Берестейской церковной унии как бы вне закона. Споры вокруг правомощности этого акта апеллировали к праву старины, где Киевской Руси предназначалось место истоков нашей веры. Сюжеты о крещении Руси, о Владимира и Ярослава, становятся центральными в полемике униатов и православных, причем каждая сторона, естественно, настаивала на собственном праве наследия, это понятно. В ходе полемики это право обрастало новыми акцентами, сказать бы, уже не территориального, а ну, идеологического характера. Я не нахожу более удобного слова, хотя слово «идеологический» тоже не совсем корректно. Значит, поскольку столицей православной митрополии с 1620 года стал Киев, интенсивно обосновывается тезис о его мессианском предназ... предначертании как богохранимого града, где произойдет возрождение призацного народа русского. Параллельно актуализируется интерес к прошлому столь важного города. В поэме «Днепровские камены» доминиканца Яна Ивана Домбровского, которую я датирую тем-таки 1620 годом, Киев впервые становится главным героем исторического повествования, как «Седес империи русорум» — столица империи русов, основанной князем Киевом. И дальше полная, полный иконостас значит, всех князей до конца существования киевского государства. Кроме древней славы, Киев обрастает и визуальными приметами княжьего града. Например, типография Киево-Печерского монастыря в Панигирике 633 года на честь новопоставленного митрополита Петра Могилы призывает его поскорее вступить в город, где его ждут, цитирую, руины Софии и Муры Ярослава. Новый митрополит призывы услышал. В 630-640-х годах он, как известно, инициировал реставрацию именно тех киевских храмов, которые были сооружены при Владимире и Ярославе, Десятинной Церкви, Софийского собора, Спаса на Берестове и так далее. Эта акция наполнила топографическими доказательствами память о Киевской Руси и в перспективе именно она имела шанс внедрить в сознание призацного народа русского именно такой образ собственных истоков, киево русский образ собственных истоков. Однако, как известно, катаклизмы второй половины 17 века разрушили эти планы, переориентировал призацный народ на совершенно иные ценности. Значит, еще одна добавка в раннее новое время, которая кажется мне важной в эту модель памяти о Киевской Руси, это э, то, что одновременно с церковной версией своей значимости Киевская Русь э, начинает занимать еще до Казацкой войны важное место в мироощущении шляхты. Это нашло свое яркое выражение в идее добровольного вхождения русского народа в состав польско-литовского государства на основании ну, контракта Пшеспакта и Пшещенги, как это называли тогда. В Киевской Руси в этом концепте предназначалась уже не духовная, а сугубо светская роль точки отсчета шляхетских вольностей. В текстах 620-х годов можем найти довольно много пассажей, которая декларирует существование русского народа, разумеется, шляхты, как политического субъекта, который якобы получил свои права еще от древних русских князей. Шах к соединению с польским королевством в этих текстах интерпретируется как добровольное волеизъявление тех таких князей. Однако с формированием шляхетского регионализма как осознанной идеологии, Франк Сессин относит это на вторую половину 630-х, и я вполне с ним согласна, идея добровольного слияния получила новое толкование. Объектом контракта выступают уже не древние князья, а сама шляхта, причем через акт Люблинской унии. Это на первый взгляд как бы отодвигает отодвигает на задний план памяти Киевской Руси, однако такое впечатление поверхностно. Создаваемые в это же время, в 30-е и 40-е годы 17 -го века, генеалогии трубадуров шляхетских вольностей, например, того же Адама Киселя, но и множество других менее известных и ярких персонажей, убеждают в том, что Киевская Русь уже заняла почетное место в приоритетах памяти шляхты. Именно историческая память о ней легла в основу множества призабавных и очень курьезных генеалогических легенд, зафиксированных доминиканцем Шимоном Акольским в его трехтомном гербовнике Орбис Орби Палену, изданном в 641-643 годах. Э, э, Наконец, кратко представлены выше версии памяти о Киевской Руси не дают ответа на вопрос, возможно, главный. Имели ли эти версии – отзвук за пределами элитарного мышления. Ответить на него, увы, не позволяет состояние источников. Те крохи сведений, которыми мы располагаем, говорят о том, что ни маленькие шляхтичи, ни мещане вообще не знали о существовании Киевской Руси, а если знали, то что-нибудь отдаленное и только-только понаслышке. Например, в довольно обширных мемуарах маленького шляхтича и маленького человека Яхима Ерлича, который провел в Киеве детство и большую часть жизни, на древнекиевские ассоциации наталкиваемся всего дважды, причем оба раза в сугубо топографическом ракурсе, делая выписку из хроник, он любил выписки из хроника княгини Ольги, Ерлич упоминает Десятинную церковь как место ее погребения. А в реплике о размещении в Киеве в 1651 году войско развила добавляет от себя, что лагерь разбили около Софии в древних валах. Но не в древних валах, насыпанных Ярославом, не в древне-киевских валах, просто в древних, в старых валах, в старошведских, он пишет. Я не думаю также, что православное вероисповедание шляхетской мелкоты и мещан можно столь безоговорочно отождествлять с русской идентичностью, как это обычно делают. Мемуары того же Ерлича показывают, что иерархия идентичностей на самом деле состояла из множества линий и переплетений сугубо ситуационного характера. И, наконец, значит, предпоследнее о старых временах, или последнее о старых временах, предпоследние как реплики, которые бы подтвердили бытование памяти о Киевской Руси среди рядового казачества, мне вообще неизвестны. Что касается старшинской верхушки, то она без сомнения осознавала значимость киево-русского наследия. На это, к примеру, совершенно прозрачно указывает торжественный въезд Богдана Хмельницкого в Киев 2 января 649 года, то есть после триумфального года побед, через Золотые ворота, дорогой древних русских князей. Однако старшина и рекрутировала с преимущественной шляхты и шляхтой воспроизводила ее представление. И это, среди прочего, касается и спора о принадлежности каза казачества к русскому народу. Во второй половине XVI века, когда казачество начало оформляться в заметную военную силу, известно, бытывало мнение, что оно представляет собой пеструю смесь бродяг разных наций. Помощь Гетмана Петра Сагайдачного, кстати, Шляхтича, в возобновлении в 620 году в православной митрополии требовала обоснования законной причастности к этому акту казачества. И в соответствующем манифесте, в тексте уже 621 года, который атрибутирует митрополиту его Борецкому, русское казачество подкреплено апелляцией, опять же, к Киевской Руси. Автор называет войско Запорожское наследником войск русского монарха Олега и русского монарха Владимира. При Петре Могиле Альянс Киевской Церкви с войском Запорожским, как известно, дал трещину. И позже, если и возобновлялся, то разве ситуационно и для Церкви, мягко говоря, не вполне добровольно? Очевидно, именно поэтому православные церковные авторы второй половины XVII века о киево русских корнях казать не слишком любимого ими казачества уже не вспоминают. Они предоставляют это полету фантазий авторов из казацкой среды. Но тех Киевская Русь не интересовала вообще. Киевская Русь для них была всего лишь мимолетным эпизодом на пути к главному – главному, это героики освобождения от лядского ига, освобождения казацкой сапли. К примеру, у Гробянки киево русский сюжет занимает от силы полторы страницы, и то преимущественно в контексте казарского мифа. А в последнем тексте казацкого происхождения истории русов конца 18-го, начала 19 веков, умещается на двух страницах, где половина рассказа крещения. Этим можно объяснить, думаю, и тут мы переходим в новейшие времена, практически полное исчезновение Киевской Руси из поля зрения украинских авторов, мысливших в категориях казацкой истории, до второй половины XIX века, то есть до известного спора о мнимом запустении Поднепровья после монгольского нашествия. Вспышка же более пристального интереса, связанная с именем Михаила Грушевского, имела совершенно очевидный метанаучный подтекст. Киевское наследие превращало лишенную началу украинскую историю на полномасштабную с государственным бытом, с его утратой, а следовательно и наиболее важно, с законной борьбой за новое обретение. Добавить к этому можно разве то, что сама Киевская Русь Описанная с позитивистской тщательностью в первых трех томах истории Украины Руси Грушевского, на страницах следующих пяти польско-литовских томов отрабатывает уделенное внимание старицей. С былыми киево-русскими совершенствами историк сопоставляет практически каждое из социальных и культурных новшеств 14-17 века, нетрудно догадаться, в чью пользу. Ясно, что в пользу Киева русских совершенств. Советский откат в интерпретациях Киевской Руси, как изобретение политкорректной формулы колыбели, колыбели трех братских народов, вряд ли нуждаются в комментарии. После волны энтузиастич, энтузиастического возвращения исторической правды, что в сухом остатке осталось сегодня, есть сегодня? По моим наблюдениям, украинская академическая историография вопросы разделе наследия я сняла с порядка дня, оставляя его дидактической историографией. И я не вижу причин обвинять академическую историографию значит, в этих забавных занятиях раздела наследства. Дидактическая историография тоже, по моим наблюдениям, в целом благоволит Грушевскому. Однако без его полемической агрессивности, что уже очень хорошо. Рассуждение же о том, что раздел наследства ⁇ это дремучее анахронизм мышления, учебники пока, увы, не содержат. Тем временем э, национальная история в ее традиционном значении репрезентирует себя именно в дидактической историографии. Э, и э, здесь в продуктах дидактического предназначения, а это значит, что будущее академической версии э, истории Киевской Руси пока не ясно, потому что может произойти... Обрат, сдвиг, обратный сдвиг влияния сейчас дидактическая академическая историография я имею в виду значит ну, приличную хорошую академическую историографию а не значит сфабрикованную по заказу по социальному заказу академическая историография дидактическая историография сейчас в Украине существует как два корабля в открытом море которые даже сигналами э, не не обмениваются при встрече это две разных истории значит э, но это ненормальная ситуация все-таки они где-то когда-то в каком-то месте должны будут снова сближаться и я далеко не уверена, что они будут сближаться в пользу академической историографии то есть я будущее этого сближения предвидеть не могу, потому что я не э, футуролог и потому что это очень сильно зависит от абсолютно вненаучных контекстов и вообще вненаучной ситуации, ситуации скорее политической, культурной, социальной, конце концов, от выбора геополитических ориентиров, которые украинское государство ну, никак не может себе выбрать, ну и так далее, и так далее. То есть от общества в целом, а не от способа мышления историков. Спасибо.